Научно-техническая конференция молодых ученых и студентов, на которой мы сейчас присутствуем, проходит под названием проектирование и технология постройки судов и средств кинотехники. Конференция организована Министерством образования и науки Украины, областной государственной администрацией Николаевской области, Национальным университетом. Академии наук судостроения Украины, Одесским национальным морским университетом и Севастопольским национальным техническим университетом. На конференции работает четыре секции. Это секция проектирования судов и средств кинотехники и исследования гидроаэродинамики этих объектов. Далее секция конструирование судов и средств кинотехники. Третья секция ⁇ это секция инновационной технологии постройки судов. И, наконец, четвертая секция ⁇ это секция морской техники и морских технологий. Всего заявлено на конференции 53 доклада. Это молодые ученые города Николаева, города Одессы и города Севастополя. Основная тематика этих докладов посвящается рассмотрению новым, принципиально новым важным вопросам в указанных областях. Большое, очень большое количество докладов посвящено применению новых твердотельных, вернее, технологий твердотельного проектирования и исследования поведения тел, соответственно, в судовой форме, конечно в средах их обитания, а также напряжение, которое возникает в конструкциях при действии различных внешних возмущений.